Плывет по морю тяжелый крейсер. На мостике стоит капитан и смотрит в бинокль на водную гладь. Вдруг он замечает под водой торпеду, идущую прямо в борт. Капитан зовет боцмана. «Боцман, пойди в трюм и отвлеки команду, чтобы никто панику не поднял». Боцман спускается вниз и говорит матросам. «Спорим, что я хуем по стене ёбну и корабль развалится». Команда соглашается. Боцман достает свой хуй, бьет им по стене. Бабах! Крейсер вдребезги. Среди обломков и человеческих тел за спасательный круг держится уцелевший боцман. К нему подплывает капитан. «Ну блять и урод ты, боцман. Торпеда мимо прошла.